Ну что, представляем наших бойцов. Вот, и мастерскую Airsoft Custom. Вот, я думаю, перед игрой решили, в общем, потестить свои привода. Все наши сборочки идут. Вот, как всегда, наш любимый полигон 70-метровый. Вот. Серьезный проект у нас в этом году. Закрытие Сирия. Ну, такое мероприятие с таким количеством, с таким размахом, наверное, было, ну, точно лет 7 назад. Да, 7 лет назад. Столько людей. Две эмочки. Отлично. Обе берут дистанцию 65 метров уверенно. Даже в принципе 70 метров. 70 метров тяжелый шар там точно будет доделать. Что касательно по данной винтовке, стоит курковый процессор, тонкий стволик 601, 342 миллиметра. Стоит Hop-Up Retro Arms, полный цилиндр. По-моему, это C-версия, да? Если отверстия в самом конце идут. C-версия, версия да. Под стволики 360-420 миллиметров до 400, то есть подгоняли. Стоит резинка Maple Leaf, стоит своя давилка, свой валик, который был подобран для того, чтобы центрующая часть Maple Leaf работала хорошо по шару. Ну, винтовка собиралась из нескольких, скажем так, приводов. Все искалось на барахолках, покупалось. Люфта нету вообще нигде, все подгонялось вручную. Грубо говоря, Франкенштейн. Ну и самое последнее, да, то, что я тебе советовал, наконец-то стоит торковый мотор. Да. То, что делает просто злую машину. Стоит мотор на неодимовых магнитах. Очень мощный, очень бодро взводит. Шестерни стоят обычные базовые стальные 18:1. Как бы нет, они не скоростные. Супер. Поэтому на хорошем моторе Джефтрон раскрывается в полной своей мере. Поэтому если хотите хорошие отдачи, те, кто любит CQB, те, кто любит играть на аренах, ну, курковый Джефтрон это лучшее, что сегодня можно предложить по управлению, скажем так, в бюджетных решениях, да. Да, это очень хорошее решение, которое позволяет вам программировать автоматический одиночный огонь. Автоматический огонь возможен и по 4 шара, и по 6 шаров, и по 8. Здесь стоит обычная автоматическая регулировка, то есть одиночка у нас. Одиночка и покажешь нам сейчас, ну, в полную очередь, как работает сборка текущая, да? Да, сейчас поменяем магазин. Егор попробовал насадку трассерную. Трассерную, да, ты пробовал? Трассерная насадка ГНГ, ну, классная штука уже идет. Внутри с аккумулятором, ну, ее там хватает, ну, на очень много, скажем, игр. Вещь очень, да, вещь очень хорошая. Сборку Егора так же самое занимались мы. Вот, очень похоже там. Лайк, да. Очень похожа сама система там по поршневой. Стоит активный тормоз у нас. Вот, тоже, который создает эффект вот такой там четко уверенной отдачи. Тонкий стволик, система Hop-Up там тоже делали на Мэдбуле. То есть винтовка на 120 пружине, мы там даже немножечко даун-апгрейд делали. Четко выдает у нас 133 метра в секунду. Дистанция, то есть как вы видели, это уверенные 65 метров. Более тяжелый шар, ну, даст, то есть, скажем, те цифры, которые дают там, скажем, средний марсменовский, то есть до 70 метров. Вот. Я сегодня приехал опять с ХК-417, то есть финальное тестирование. В принципе, что можно сказать, да, то есть мы там обещали вторую часть как бы заснять. Значит, стволик стоит H, оригинальный H, нашли мы его, отполировали. Стволик диаметром там 5, что-то там 90, то есть реально 5,90. Очень интересный, кстати, сам по себе стволик. Он на выходе, помимо того, что имеет перфорацию, он расширенный.
Вот, шары, естественно, то есть критерий это хорошие качественные шары. Пружина 150, выхлоп мы получили 167, там, ну, 170, 170 МС. Ездили, пристреливали, еще, но не снимали видео. Мы получили 80 плюс метров. У данного стволика кучность лучше, чем у стволика Prometheus. Вот, я думаю, это будет возможность показать. В принципе, ну, наверное, это то, что максимум можно выжить. Дальнейшее, там, скажем, развитие, ну, возможно, только ВВД, скажем, даст уже более какую-то интересную работу с ней. Резинка Maple Leaf, причем пробовали мягкую ставить, 60 градусную. Остановились на 8-градусной резинке Maple Leaf и фирменная давилка. Брутальный. Да, ничего, наверное, со спины снимешь, Да, как чуть. летят шары. А ну, снимай его. Чуть-чуть можно даже подкрутить. Очень. Ветра у нас нету. Чуть-чуть, может, какой-то минимальный. Егор, попробуй. Можно чуть-чуть вверх, мне кажется, если хупап подкрутить. Вот, совсем самую малость. Не знаю, мне кажется, так У тебя нормально. 25-й шар? 28-й. О, там немножко ветер, да, сносит. Очередь. Короткую очередь. Вот то, что надо. Ветер небольшой, но он как бы есть. Да, видно немножко ветерок. Куча очень хорошая. Ну, как бы Егор доволен. В принципе, визуально Лайк. то, что мы видим, да, то есть очень отлично. Мягко все работает. Все отлично работает. Ну, я немножко похвастаюсь. Вот такой вот красавец у меня есть. Тоже на резинке Maple Leaf. Вот. Я его еще не тестил. Это ВЕшка, ну, то есть классно сделаны маркировки. Маркировки сделаны нашими знакомыми ребятами тоже, которые занимаются страйкболом. Вот, то есть, кому будет интересно, там оставим ссылочку на ихнюю группу. Ну, сделано очень круто. Реально очень круто. Это ВЕшка. Я его замерял. У меня получился выхлоп 25-м шаром где-то 95. То есть он больше 100 плюется. По кучности еще не смотрел. Ну, как бы сейчас поюзаем. Отличие от КГВ, да, то есть как бы они есть. Здесь более жесткая пружина, немножко как бы свой УСМ идет. Вот, ну, пистолет очень отличный, тяжелый, увесистый. Вот, ну, как-то так. Давай, ты нам обещал очередь. Красота. Здесь уже явно никто не выжил. Ну все, пока на этом прощаемся, делаем паузу. Может, там что-то еще будем снимать. Всех, кто знает, всем привет. Ждите нас на Сирии. До проекта осталось. Завтра ребята стартуют. Мы едем на субботнюю, да, фазу. На субботнюю. Да. Едем всей командой, все тру. Все такие мега антуражные. Мультик, только мультик. Да, да. В общем, всех удачной игры, побольше фрагов. Вот. Больше хорошего настроения. С вами был Airsoft Custom. Вот, до новых встреч.